То есть если бесплатная программа будет достаточно хороша по конкурентам, то есть у нее будет функциональность хорошая, она будет стабильная, то пользователи будут максимально склоняться к бесплатной версии. Поэтому там, опять же, будет прекрасно работать стратегия light-версии и professional-версии. Ну и существование клонов ⁇ это ну, очень яркий пример. Все знают, что на Android есть, например, программа Task Manager, которая позволяет вам посмотреть убить процесс на телефоне. То есть кто-нибудь может мне сказать, как много этих программ на рынке? То есть штук 60 на самом деле. Вот. И что самое интересное, вы можете увидеть программы с абсолютно одинаковым интерфейсом, помененной только иконкой. Разные производители. И это связано с open source. То есть если есть какой-то продукт, достаточно популярный open source, всегда найдется разработчик, который, а я лучше open source, чем они, я поменяю иконку e и буду продавать. Вот. Поэтому если встречаетесь с такой ситуацией, что существует большое количество клонов, то опять же стоит серьезно подумать над стратегией, может быть, стоит действительно поменять идею продукта, уйти в чуть-чуть другую нишу, как-то специализировать То есть, чтобы уйти от прямой конкуренции ну, с такими вещами. Ну, скажем, есть решение определенное, использование систем защиты, цифровые подписи, онлайн мотивация. То есть эти, в принципе, системы всем известны, довольно легко самостоятельно их разработать. Ну, по времени где-то вы от двух недель до месяца убьете, то есть, в зависимости от того, насколько вы там, серьезно ее хотите делать. Важно, с точки зрения стратегии, быть на шаг впереди конкурентов. То есть четко знать всех конкурентов или потенциальных конкурентов на рынке вашему продукту и отслеживать все, что происходит с этими продуктами. То есть знать их слабые и сильные стороны, чтобы, соответственно, ну, корректировать свою программу для того, чтобы выигрывать в этом все. Ну и так называемые пасхальные яйца, это э, борьба с клонами. То есть это ваша возможность подтвердить, что продукт разработан именно вами, а это не какой-то клон, который... Кто-то просто перекомпилировал, снова ремонт и пытается продавать. То есть, но, к сожалению, пасхальные яйца на Андроиде можно делать, на допустим, iOS платформе это запрещено правилами Apple. Так, ну и есть у нас отдельная тематика open source. На ней тоже можно зарабатывать. Просто там видоизмененных стратегий. Основная как бы, концепция open source в том, что вы выпускаете базовое решение, которое ну, захватывает самый широкий спектр людей, и потом вы э, занимаетесь адаптацией или кастомизацией под конкретного клиента. То есть, если вы выпустили, допустим, решение в сфере так, риэлторов, то риэлтор, допустим, в Украине и риэлтор в Америке, не будут работать по двум разным схемам. Но в связи с тем, что это решение базовое, в принципе, то его кастомизация под конкретные рынки, под конкретные территории может вам приносить деньги. Дополнительная функциональность за деньги. То есть вы всегда в состоянии выпустить продукт с определенным набором функций и продавать к нему логин или какие-нибудь эдоны, которые как расширяют функциональность. То есть андроидовская да. платформа на сегодня позволяет это уже делать за счет установки экстеншенов, которые можно отдельно продавать. То есть вы выпускаете бесплатный продукт и набор экстеншенов, которые пользователи докупают. А, можно попробовать получить грант за новаторство. То есть тут есть, в принципе, каждый год проводится штук 30 разных акций. А, чаще всего это, в принципе, американские акции. То есть это и Google, например, проводил разбор там ADC, там, где вы могли выпустить свою программу, поучаствовать в конкурсе, могли там теоретически выиграть большие деньги. Также существуют, скажем, менее рискованные, это так называемые бизнес-инкубаторы, которые могут вкладывать в вас деньги для того, чтобы вы развили какую-то технологию. Но, опять же, со стороны Украины очень тяжело влезть в эту структуру, и чаще всего это будет связано с тем, что нужно все-таки будет поехать на территорию, где проходит конкурс или где проходит... Там, где находится организация, которая проводит тендер на выдачу данных. То есть это чаще всего университет компании платят человек нет это тоже одна из стратегий то есть когда вы разрешаете персональному пользованию пользоваться программой бесплатно но как только э, программу надо использовать уже двум трём людям то есть вы как хотите шарить документы обмениваться информацией с людьми, вы э, тут же вводите как бы платную составляющую то есть это как, своеобразная стратегия а, еще есть так называемое развертывание решения это когда вы берете э, деньги не за сам продукт таковой, а за то, что вы его развертываете в определенной инфраструктуре заказчика. То есть очень хороший пример – это так называемые корпоративные социальные сети. То есть это социальная сеть, которая только внутри корпорации работает. Подписка на расширение или это доступ. То есть можно продавать так называемый сервис подписки, то есть который открывает пользователю каким-то новым функциям, которые еще в принципе не вышли массово в обществе. То есть и чаще всего, если подписка там завышенная цена, то американский пользователь там, согласен платить какую-то там мизерную цену для того, чтобы иметь все-таки доступ к самым последним обновлениям, расширениям, каким-то функциям, и плюс вы как бы декларируете, что вы осуществляете более приоритетизированный поддержку этого поезда, то есть если он вам говорит, что мне не хватает этой функции, то вы говорите, окей, я берусь, сажусь, пишу вам эту функцию для того, чтобы она вошла в следующую версию продукта. То есть за это будет пользователи платить. Ну, в принципе так, это краткий обзор. Вопрос? Пожалуйста. У меня несколько вопросов. Скажите можно на принципе? Все равно. на лист. Окей, okay. uh, let, let's, let's, start. let's start from the first question. Uh, як ви тестуєте аплікації на світлох реальних пристроях? І як ви намагаєтеся покрити ринок uh, реальних пристроїв? І як ви uh, фіксуєте якийсь specific device uh, проблем? Ну, на сьогодні, давайте по пальцям посчитаємо. Ну, штук 9 устройств є в офісі абсолютно по-разному планів, в яких uh, програма тестується проверяется насколько она рабочая это абсолютно разные версии Android системы там от Android 16 до последнего Android 4.04 скажем специфику тяжело оценить потому что в принципе действительно набор устройств очень большой то есть мы стараемся тестировать на наиболее популярных устройств которые идут в топах продаж то есть это есть например, такая ежемесячно обновляемая статистика вот, э, которую можно посмотреть и в принципе постараться в офис э, завести эти физические устройства. То есть, ну есть проблема то, что они довольно быстро устаревают, но через полгода вам их надо выкидывать и покупать новые. Поэтому чаще всего тестирование сводится к проверке на девайсе, который у вас есть, тестирование на эмуляторах с разными версиями. Вот. И если клиент есть, который хочет этот конечно, продукт на всевозможный набор устройств, ну, тогда стоит подключать э, так называемые сервисы онлайн-тестирования, там есть такой девайс Anywhere, э, который позволяет вам купить э, операционное время определенного устройства и удаленно на нем попробовать установить программу, запустить, посмотреть, как она Дякую. Я ще одне зразу Стосовно DPI пристрої, вы взагалі на них тестуете? А если тестуете, чи розробляєте UI під них якийсь специфічний? Ну, на самом деле, как бы, в бизнесе у нас пока что никаких задач не всплывало. Вот. А продукты, которые мы выпускаем, они, как бы, в мультимедии довольно слабо там, имеют отношение. Поэтому там даже не рассматривается поддержка этого протокола, там, для вывода этого тому Поэтому если возникнет возможность, будем тестировать. Если нет, то. Может ну, а нет. Самое техническое довольно задание. Вы когда выпускаете версию, например, 5.2.2, 23 5.2.3, 5.4, вы используете там две зни, а пока что, вы намагаетесь все это запихнуть в одну прикать? Мы делаем сейчас, по крайней мере, перешли на эту схему, что мы делаем отдельную версию для таблетов и отдельную версию для телефонов. Ну, скажем, за счет того, что Google сейчас имеет так называемую библиотеку Compatibility, ее широкое использование позволяет вам, ну, скажем, минимально эм, кастомизировать свой код под разные устройства, чтобы ну, вы не зависите от платформы, получается. То есть вы можете одинаково хорошо свою программу запустить как на версии 2.2, так и на 4.0. Просто вам нужно просто в корректном ключе выполнить свой программу. То есть ничего там сложного нет, просто следуйте правилам. Вы пробовали портувати под Amazon Market э, аппликации, да, Amazon. Market, скажем, они к нам обратились, э, скажем, за 4 месяца до официального открытия и выхода, скажем, так и публичного, публичную, э, что они начинают как бы продавать через себя. То есть они нам открыли доступ, они дали свой SDK, который, разумеется, же с первой версии не был очень удачным. Вот. В результате мы попробовали один продукт адаптировать под амазоновский маркет и пришли к мнению, что мы того не стоит. То есть, потому что все равно все пользователи, которые так или иначе ну, пробуют установить устройство, они в основном пользуются в Google, и чем больше. Но на кем на Kindle там есть своя специфика, то есть это вообще, в принципе, одно устройство, и Kindle там, опять же, Amazon со своими правилами. Если ваша, аудитория Kindle, и вы со старта рассчитали, только на Kindle, то тогда, да, у вас просто не будет. Еще остальные запитание. Дякую за юбилейное І таке запитання цікаве з точки зору ліцензії, чи можна, ну, чи можна ну, тобто я знаю, що наприклад, не можна в своєму комерційному продукті використовувати бібліотеку, яка є GP, наприклад, V3, Правильно? Але я бачу, наприклад, аплікація ну, PrintShare, як mm -hmm. якимось чином завантажується лайбрерічек ну, тобто, onфлай. І таким чином я так розумію, що вони обходять цей момент. Чи знаете вы про методы входа э, ну, и это на самом деле насправді Метод входа номер один — это вы напрямую обращаетесь к разработчику библиотеки. Если он его все подчеркивает в Version 3, то вы всегда можете обратиться к разработчику и спросить его о коммерческом использовании, чаще всего э, за просто скажем, символическую плату вам будет передана программа и право на использование ее в своем продукте. Очень редко, то есть если там, допустим, open source связан с какими-то большими вендами, то есть, допустим, сам который там в свое время разрабатывал продукт, то от них получить такое разрешение практически нереально, они будут, ну, во-первых, там очень долго отвечать на ваш запрос. Два, скорее всего, они захотят как-то более сильно поучаствовать в вашем продукте, чем просто срубить с деньги. То есть они скажут, что мы хотим процент, плюс вы еще должны заплатить сразу какую-то сумму денег. И это будет в первую очередь связано с тем, насколько они анализируют, какой у вас объем рынка будет для вашей программы. То есть если они видят, что ваша программа, да, это такой топ, который будет продаваться миллионам количеств они сразу же заломятся. поэтому при таких Щад, когда будет сталкиваться с такой ситуацией, вам куда проще как бы, пересмотреть идею open source продукта и потратить свои силы на написание логичной версии.